Преодолеваем снежные переметы. Вроде пробились. Нивка что-то не может никак. Попробуем на галстуке ее подцепить. Ветер сильный, зима, мороз прям. У Рубика тоже проблемы. Давай, пошел. Едем дальше. Это мы только проехали несколько километров. Ужас. Что будет дальше? Дальше интересней. Сидим, ждем, пока пробьется дорога. Хоть чуть-чуть. Вон Вранглер первый, Шеви вторая, мы третий, сзади еще один Шеви.
он боком едет. Да не копай, ниже спустись. Мы это полянка приехали дальше. Доехали до полянки, разожгли костерчик, греемся в машинке. Все, вот, подготовили чудо техники. Сейчас кататься будем дальше. Оператор упадет. Ба-бам! О! Присыпала. С оператора засыпала. Круто! Кто-то снегом балуется. Кто-то копает, а кто-то саночки свои покатать не хочет. Вот такой вот март. 20 марта. А снега по колено. Вообще-то, папа, я фильм говорил. Едем обратно, спустился туман. Стало холоднее, но ветер прекратился. Поэтому и туман сел, когда был ветер, тумана не было. Будем пробиваться назад. Посмотрим, что дальше будет. Дорога сложная, снежных переметов много очень. Тяжело пробиться. Но, в принципе, куда хотели, туда доехали.
Поэтому и туман сел, когда был ветер, тумана не было. Будем пробиваться назад. Посмотрим, что дальше будет. Дорога сложная, снежных переметов много очень. Тяжело пробиться. Ну, в принципе, куда хотели, туда доехали. Куда мы едем? Теперь я застрял. Стой, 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 стой! Вырвались мы из этого снежного плена. Почти уже доехали до выезда, до города. Вроде все целые машины, не порвался никто, сцепление не спалили. Так покатались весело, конечно, позастревали, повытаскивали друг друга и сквозь снег попробивались. Затяжной спуск такой.
спустились. Вот такие снежные, забитые все снегом. Осталось вот вон тот подъем, где машины едут, покорить. И все. Лампочки у меня все поперегорали. Разворачиваю.